Ну что, я иду Басик с Артемчиком, как обычно же. Вот, телефон взял, на что я снимаю. Если бы я не снимал, я бы пошел к Ярославу. Я хожу к Ярославу еще и Денису. Он ходит тоже к Денису. Сейчас мы идем, кстати, к Денису. Что хотел? Я только недавно вышел из дома, вот. Вон мой дом. И я хочу вас попросить. Поставьте на это видео лайк и подпишитесь, пожалуйста. Давайте осенью добьем хотя бы 30 подписчиков. Я бы хотел бы 40, но мы не добьем. Хотя бы 30. Давайте добьем. Давайте, мы сможем. Я увижу вашу активность, и мы с Чармиком будем снимать более актуальные видео и зарабатывать больше лайков. Ссылка в описании на Чармика. Пока!